Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие друзья! С вами Светлана. И сегодня мы поговорим с вами о картонаже, о технологии производства этих елочных украшений. Думаю, вам очень понравится. У многих есть эти игрушки. Можно их любить, можно их не любить, но все равно они связывают нас с нашим детством. А есть коллекционеры, которые располагают просто роскошными, шикарными коллекциями картонажа. А мы поговорим о том, как же эта гипсовая форма превратить в итоге, друзья, во что? Вот в это. Здесь у нас проекты Маргариты Димзе, и мы видим глухаря, павлина и попугая. А вот уже как эти проекты были воплощены в жизнь. Посмотрите, друзья, вот перед нами глухарь, вот он, попугай и павлин в разной раскрасе, я не знаю, росписи, как-то вот так вот. Кстати, у меня из этих игрушек есть именно попугай. Вот он, попугай. Автор этой игрушки, я уже сказала, Маргарита Димзе. Посмотрите, как отличается игрушка, которую располагаю я, от той игрушки, которая представлена в каталоге окрасом. А ну как было в Советском Союзе? Чем дальше в лес, тем толще партизаны. Чем дольше производили игрушку, тем меньше внимания уделяли качеству. Вот такая вот неприяточка. Во всяком случае, вот такой вот попугай авторства Маргариты Димзе. И давайте спокойненько по очереди совсем разберемся. Будем больше знать. А поэтому, мне кажется, чем больше мы знаем о игрушках, тем они дороже становятся. Они как-то не такие вот анонимные. И можно поделиться с друзьями технологией, историей производства, именем автора, судьбой этого человека. Перед тем, как мы получим вот такую вот гипсовую форму, каждый автор создавал модель вот такой вот картонажной игрушки вначале из модельного пластилина. Кстати, до сих пор это сохранено в производстве из стеклянных елочных игрушек. Изначально издается модель в пластилине. Потом, что касается картонажных игрушек, эта модель из пластилина отливалась в гипсовой, друзья, форме. И вот уже такой вот форме, гипсовый отлив, работа представлялась, как говорится, на суд Божий перед комиссией Института игрушек. Ну, а институт великодушно или утверждал игрушку, или ее отклонял. Аллилуйя! Эти проекты Маргариты Димзе были утверждены. Ну и теперь нужно приступить к чему? К производству, где я нашла подробную информацию о том, какие были технологии производства картонажных елочных игрушек в Советском Союзе. Оказывается, 15 декабря, друзья, 1944 года была утверждена в печать книга, которая называлась «Елочные игрушки». И было там 3 раздела. Первый раздел, он посвящался технологии производства стеклянных елочных игрушек. Автором этого раздела был господин Лобковский. Второй раздел, он посвящался производству технологии производства ватных игрушек, и автор Авершкова, если я не ошибаюсь. И третий, для нас сегодня самый важный раздел, это раздел технологии производства картонажных елочных игрушек и 2 способов: холодный и горячий способ штамповки. И автором именно этого раздела является господин Данилевский Виктор Григорьевич. Что касается технологий производства ватных игрушек, то я бы вам советовала все-таки почитать книгу с 1937 года, где более подробно описаны технологии, все составы, рецепты, все, что касается производства ватных игрушек в Советском Союзе. Ну а мы сегодня говорим о картонаже. Я уже успела сказать, что производился картонаж. Штамповка картонажа была холодным способом
и горячим способом. Вот перед нами две игрушки картонажные. Вот эта вот рыбка, она даже вот сфотографирована, ее штамп, и представлен в этой книге. Рыбка, произведенная холодным способом штамповки, а перед нами петушок. Это уже горячий способ штамповки. Что сразу же, наверное, бросается, друзья, в глаза, это, конечно же, рельефность. Игрушки, которые производились холодным способом штамповки, у них вот, у меня еще где-то есть вот лошадка, сейчас я ее достану. Вот, мне тоже кажется, что эта игрушка, скорее всего, я могу, конечно, ошибаться, что это холодный способ штамповки. Но рыбка на 100%. Это холодный. Она вот, кто найдет эту книгу, тот поймет, что именно вот фотография этой рыбехи, ее штампа представлена в книге. Значит, горячий способ штамповки позволял нам получать более детальные, более рельефные игрушки. Но чтобы произвести игрушку таким или другим способом, нам необходим штамп, который состоит из двух, друзья, частей. Какие это части? Это, собственно, матрица и пуансон. Матрица, она находится в штампе внизу, а пуансон вверху. И пуансон это как раз вот тот предмет, который оказывает тут уже непосредственное давление на материал, который мы обрабатываем. Ну, а обрабатываем мы, конечно, что? Картон. Прекрасно понимаем, что на пуансоне вот изображена вот эта вот рельеф, скажем, бабочки. Причем, я должна заметить, при съемке этого видео ни одна игрушка не пострадала. Эта бабочка, друзья, ко мне и поступила так, в двух частях. И я ее не склеила, и склеивать, наверное, и не буду. Если я вот так вот размещу их умело на елке, у меня будет две бабочки, а почему бы и нет. Но возвращаемся. Значит, так, штамп. Внизу матрица, вверху пуансон, который нажимает. Но исходный материал у нас что? Картон. Так вот, друзья, приходит в артель картон в больших листах. Не забываем, что это Советский Союз. Качество исходного материала разное-приразное, а сырье, как вы понимаете, это 90% успеха. С чего же начинается производство картонажных игрушек? Первое, самое простое и самое важное – сортировка, друзья, поступившего сырья. Не годится, не годится, не годится. Ой, хороший картон. Ой-ой-ой, годится. Этот, может быть, в принципе, годится. Да и этот сойдет. Отобрали, посортировали. Этот картон нам не годится, этот годится. Чтобы произвести, друзья, вот эти вот игрушки горячим способом, с таким вот глубоким рельефом, нужно обязательно промазать вот эти вот листы огромные картона. Почему эта промазка была очень важна? Знаете почему? Потому что тот раствор, состав, которым промазывали картон, он и позволял, чтобы вот после оттиска этот рисунок на картонаже у нас как бы запечатлелся, чтобы он не разлезся, чтобы он остался. И вообще еще несколько функций, потому что когда вот картон был промазан, то пуансон матрицы легче скользил. Это тоже очень важное свойство после промазки. А чем же промазывали картон? Не просто клеем, потому что где-то можно прочесть. И промазывали его клеющим веществом. Оказывается, друзья, было несколько рецептов этого состава, этого клея. Я записала только один, чтобы обратить ваше внимание на составляющие. А почему они так важны? Потому что вот это вот средство для промазки, оно должно было иметь два
очень важных свойства. Первое. Это средство чары-мары должно быть таким, которое очень быстро нагревается и точно так же быстро остывает. Так, из чего же, например, делали, сейчас ищу шпаргалку, вот мои шпоргалки, нашла шпаргалку. Вот он рецепт, как говорится, лапой я тут накалякала, но я думаю, разберемся. Рецепт номер 1. Что брали? Венецианское мыло 150, друзья, грамм. Потом стеарин 250 грамм. Потом кальцинированная сода 125 грамм. И каунасский воск 500 грамм. Вы заметили? Мыло, стеарин и воск – это вещества, которые очень быстро и легко плавятся даже при низких температурах. И точно так же быстро остывают. Так, усекли. Значит, делали водяную баню. Вот эти вот 1, 2, 3, 4 составляющих водяной бани расплавляли. И потом туда добавляли 20 литров кипятка, мешали. И уже после всего добавляли еще от 4 до 5 литров майсового крахмала. Что за крахмал майсовый, я не знаю. Кто знает, подскажите, но я буду дальше искать в интернете. Так вот, сделали раствор, промазали этим раствором большие листы картона, промазали и оставили просушиться. Когда картон уже промазанный просох, вот тогда наступает следующий этап. Иногда мы заблуждаемся и думаем, что вот эта вот поталь серебряная или золотая, что она носилась на картонажную игрушку уже после как бы изготовления, после получения оттиска. Нет, друзья, серебряную или бронзовую, вот эту вот золотистую бумагу или поталь наносили вот на эти вот большие картонные листы. Теперь эти листы нужно приготовить к тому, чтобы они отправились куда у нас? В штамп. Конечно же, их нужно было порезать. Вот, порезать где-то вот на такие вот размеры, которые соответствовали той или иной игрушке. Вот так вот. Такой вот кусочек картона поступал у нас куда? Ложился на матрицу и нажимался чем? Мы уже знаем, пуансоном. Чем резали? Ну, конечно же, не ножницами, а было вот такое вот незамысловатое, всеми, наверное, узнаваемое приспособление. Я это приспособление всю жизнь называла гильотина, а оказывается, это называлось папшеры. Папшер. Это с английского языка. Пап от paper, бумага, а share, share делить. Вот так вот оказывается. Смотрите, даже читая такую книгу, я узнаю новые английские слова. Хотя английским языком владею, но точно так же, как и мы, русскоговорящие, украинскоговорящие, польскоговорящие. Мы всех слов, наших даже родных языков не знаем. Вот при помощи папшера много листов порезали, отправили наш картон куда? В штамп. Вот она матрица, я уже говорила. Вот он пуансон. И получаем мы, друзья, 2 оттиска. Отдельно был оттиск левый и отдельно оттиск правый. Но температура, горячая штамповка. Почему об этом мы говорим? И какая температура должна была быть штампа? И почему она была настолько важна? Так вот, друзья, штамп должен был нагреваться до температуры 150-180 градусов. Где-то вот в этом вот пределе температурном. А почему это так важно? Знаете почему? Потому что если мы нагревали штамп слабо, и он не доходил до температуры желаемой, скажем, 150 градусов, то наши вот эти вот, помните, составляющие там воск, стеарин, что там у нас еще было, и мыло,
они как бы не нагревались, не распускались и не пропитывали картон. И поэтому после штамповки отштамповали мы, вроде бы у нас есть рельефный рисунок, но он очень быстро исчезал, не держался, потому что не расплавилось наше пропитывающее вещество, не проникло вот в структуру целлюлозы и не позволило волокнам переместиться достаточно. И все, вся работа на смарку. Но если мы перестараемся и штамп перегреем, если его температура будет превышать 180 градусов, то вот это вот свойство потеряется, и все вот эти наши мыло, стеарин и воск, они просто сгорят, и игрушка будет рваться, крошиться. Опять же, брак, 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 и ничего у нас, друзья, не получится. Посортировали, промазали, просушили, покрыли серебряной или золотой, отштамповали, и теперь, это же у нас вот есть штамп, но он на картонке, да, вот здесь вот уже форма у нас выпуклая, и теперь это все нужно как-то вырезать, значит, просечь эту деталь. Была просечка тоже левая и правая, просекалась, и тогда вот уже действительно мы получали две вот такие вот части, которые уже потом только нужно было опять намазать вот здесь вот клеем. Где-то у меня была, друзья, где же, ой, что упало, вот, собачка, я ее не рвала, такую получила, и здесь уже видно, все у нас отштамповано, уже сделана просечка, вот у нас уже сама только вот деталь игрушки, и вот опять шла промазка, видите, вот клеем, и две половинки склеивались, и тогда уже готовый, друзья, результат. Вот такая вот роскошная игрушка горячей штамповки. Запомнили, очень важна промазка. Именно она позволяет добиться вот такого вот глубокого рельефного рисунка. Надеюсь, вы не зря провели со мной время. Если вам понравилось видео, если вы хотите как-то позитивно оценить мой труд, не забудьте, друзья, поставить лайк. А если все это скучно и не нужно, и вы потеряли свое драгоценное время, уж извините, пожалуйста, тогда лепите дизлайк. Но не оставайтесь равнодушными. Очень вам буду благодарна за комментарии, поддержку моего канала. Ну и, конечно же, вот этих вот чудных-причудных, картонажных, елочных игрушек. Вам немножечко еще покажу, потому что я когда-то снимала свои картонажные игрушки. Коллекция у меня немножко подросла. И вот такой вот картонаж был. Смотрите, какой вот матовый. Такая еще ракета была. Это по сказке все догадались кого. Вот вам крокодил, телефон, колобок. А вот здесь, смотрите, подтверждение того, что я говорила, что левая и правая часть картонажных игрушек изготовлялась отдельно. И вот здесь очень ярко это видно. Смотрите, вот колобок с личиком, глазки, ротик, носик, оборотик, а с другой стороны, видите, гладкий. Такая интересная игрушка. Ну и, конечно же, кто у нас? Рыбак, золотая рыбка. И здесь обращаем внимание на детали. Но больше деталей, более детальная штамповка. Это, конечно, вот у этой вот лисы. Не знаю, насколько фокус дружит. Вот посмотрите на ее передник. Вот здесь растение. Вот такая вот прелесть. Значит, оклеили вначале, вот видно, видите, пробелы серебряной бумагой, потому что не всегда использовалась поталь. Еще и серебряная бумага. Тут наклеивалась серебряная бумага. Вот, а потом уже дополнительно еще раскрашивали игрушки. Вот такая вот, друзья, история. Мне было очень изучать интересно
производства именно горячая штамповка и узнавать все вот эти вот детали, для меня открывалось какой-то другой мир. Мне казалось, что их просто штамповали, красили, склеивали, а тут все оказывается не так, друзья, просто. Ну а теперь пока-пока, до новых, думаю, интересных встреч.